вместе с ними со всеми заберут, нахуй. Вы 7 лет бабки воруете здесь, блядь. Ты что, я просто так, что ли, сюда хожу, нахуй? У меня запись идет сейчас, блядь, здесь. У меня прокуратура, мне ты, блядь, нажми быстро. приемная Путина, все здесь, блядь. Быстро. Если с адвокатами с моими, Жириновского, блядь, и этого Медведева и Путина, что, блядь, дурочку, что ли, прогоняешь, здесь сидишь, дешевка, херова, блядь. И ждешь, когда Путин точно сюда заедет, нахуй ему не нужна дешевка ебаная, блядь. Он занимается не такими, как ты, блядь, лоховками, блядь, без трусов, блядь. Сидит, насажали всякой хуйни дешевой сюда, блядь. Пиздец еще мне будет. Короче, я тебе даю срок, нахуй, так как я села на тебя сегодня, 30 число, блядь. Ты сегодня сидишь здесь последний день, нахуй. И ты будешь отдавать бабки все, нахуй, за 7 лет, нахуй. Поняла, нахуй? Шавка ебаная. Ну-ка фамилию мне быстро сюда показала, блядь. Фамилию сюда быстро написала мне, блядь, свою фамилию. Я сейчас напишу, нахуй. Будешь еще мне здесь вякать, нахуй. Вот сегодня и едете, нахуй, вон туда, все. Я уже на нее написала. Блядь. Я нахую вас видела, блядь, дешевых пидорасок, блядь. Нихуя 7 лет бабки будут воровать, блядь. Моя мать, блядь, инвалид первой группы, они будут обворовывать, блядь. Да я башку, нахуй, сейчас оторву и тебе, мандавушки ебаные, блядь. Ты можешь там записывать хоть что. Твой мобильник уже не работает, нахуй. Денег у тебя там нету, блядь. Сидишь, не знаешь, с кем связалась, с кем разговариваешь, что ли? Шавка вшивая, блядь. Очкарик слепая, блядь. Короче, жди. После работы тебе башку сегодня оторвут. А тебе отшибут мозги все, блядь, которых у тебя нету, блядь. Ты уже все, тебя нет. Это уже угроза. Ты не существуешь уже, все. Это уже угроза. Тебе жопа уже, блядь, самое настоящее. Хотя это выражение даже не буду употреблять. Ты знаешь, что такое вечная жизнь, блядь? Ты дешевое дерьмо, блядь. Ты даже не в этой жизни не живешь. Тебя нету, понимаешь, ты не существуешь, блядь. Шаболда, блядь. Безголовая. Ну-ка давай фамилию свою продиктуй, нахуй. Написала там хер знает что, блядь. Дарья Александровна, это что за цирк? Цирк? Цирк это у тебя, блядь. А клоуны, блядь, извини меня, уехали, блядь. Если ты хочешь в клоунах поработать, так ты, блядь, уже знаешь какая, блядь? Тебя уже нету. Еще с того, когда я тебе там сказала, тебя нету, блядь. Сидишь тут, вякаешь, блядь. С какого пробега ты залезла сюда? Ты старая кошелка, блядь. Ты знаешь, сколько моей матери лет, нахуй? Ты думаешь, она сюда пойдет, что ли, к тебе, блядь? Ты, пидормотина вшивая, блядь. Сидишь тут, вякаешь. Дай-ка сюда, нахуй. Я сейчас запишу, блядь, потом отдам. Приклеишь, блядь. Я сказала, короче, вы все должны бабки, блядь. Я сейчас каждого снимаю. Кто здесь, блядь, сидит в эту, работает, нахуй, здесь. Я со всех снимаю бабки. С приемной Путина, с Медведева, блядь, с адвокатами, со всех снимаю, блядь. У меня прокуратура, блядь, прокурор города Мурманска, Мурманской области. Вся запись идет здесь, блядь. Все разговоры мои матами, как угодно, нахуй. Все записывается. Потому что этот беспредел, блядь, остановится, нахуй. Раз и навсегда. Это ваш Сбербанк ебаный, выебанный во все дыры уже, блядь. Правильно, блядь, воруете, блядь, я веду, блядь, эти карты, блядь, хакеров там обвиняете. Это вы хакеры, самые настоящие, блядь, которые грабят людей, блядь. Правда, блядь, не нравится, блядь? Так знай, блядь, конец света настанет, так сдохните, ну черт, вы сами у дьявола будете, блядь. Дешевая пидорашка.